Мы работаем в сфере онкологии, как частная больница Лисот, больше восьми лет. И в течение этих восьми лет мы поняли, что Украина нуждается в проекте. Ну, в первую очередь, конечно, то, в чем нуждается страна, это осведомленность о такой болезни, о населении, Украины. И день рака, который проводится 4 февраля, его целью является повысить осведомленность людей об этой болезни, об этом заболевании. The main idea и основная задача – это проведение скрининга и ранняя диагностика рака. Большинство пациентов, которые приходят к нам в больницу, all, advanced, к сожалению, приходят на stages. поздних стадиях заболевания. И я уверен абсолютно, если бы люди больше знали о болезни, лучше бы понимали, что им следует предпринять с тем, чтобы диагностировать рано болезнь. Иногда даже самостоятельно это сделать. Это заболевание, выявленное на ранних этапах, на ранних стадиях. Они uh, могли бы жить дольше, completely. а в некоторых случаях могли бы полностью быть излечены. Uh, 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 мировая статистика говорит, и профессор Кутен затронет вопрос об этом, показывает, что в тех странах, таких как, например, Израиль и другие страны Европы, Соединенные Штаты, ранняя диагностика рака и скрининг, они способны спасают жизни людей. We in principle decided to создать uh, what we call NGO non-governmental organization организацию некоммерческую государственную организацию, Which in will be uh, которая, по like сути, будет являться ассоциацией, приравниваться будет ассоциации рака израильской. Uh, назовем ее Украинская ассоциация Рака. Эта ассоциация в ближайшее время начнет свою деятельность. В данный момент мы ведем подготовительные работы. Надеемся, Other companies, мы рассчитываем на то, что другие компании, частные больницы, частные бизнесмены, like точно так же, как это происходит в других странах мира, присоединятся к нашей инициативе в этой ассоциации. И мы будем инициировать программы, направленные на раннюю диагностику рака и на повышение осведомленности населения Украины об этой болезни. Это суть программы, это та информация, которую бы я хотел бы поделиться. В дальнейшем, если будут у кого-то вопросы, вы можете задавать их. Я хотел бы передать слово профессору Кутену, который скажет несколько слов об Израильской ассоциации рака, почетным членом которой он является, он является председателем oncology. управления. Он профессор онкологии, у которого за плечами сорок один год работы в онкологии years Вот буквально только что мы с ним уточняли. Я у него спрашиваю сколько ты уже в онкологии работаешь? Сорок uh, один год. Окей. Okay.